Всем привет, ребята! Сегодня мы будем снимать ролик про Brawl Stars. Чего никто ролик по стендов не смотрит? Не понял. Ладно, будем в Brawl заходить, не будем делать время. Кто знает Фарадея, подписывайтесь на него. Он клевый блогер, если что. Я сейчас с вами снимаю и слушаю его. This is so lame. Фарадея, подписывайтесь на него. Клевый. Особенно его клип от это если сейчас задание выполнить, а может нам повезет и мы сделаем это. Один ящик есть. Давайте. You can't make me. И ждем пока. This is so lame. Я саму начинаю. Это сказать приколдесно. Зиди. Ну мы уже там стоим. Ты крысица. Стой там. Стой. Бот, ты неуклюжий. Считаю, надо. You can't make me. Еще чуть-чуть у нас будет малюсенький, говнюсенький ящичок. YOLO, woo. За что мне это? I could do this if I wanted to. Ладно. Клип закончился, ничего не слышу. Так лень вставать. Смешно.
Because if I wanted to. Так, подумай. Flag it. Wow, hardcore. Знаете, что это была самая легкая катка на свете. Не самая легкая, я не понял, что так легко. You can't make me. Ой, 64 прилетела. На Майен Влада. Подписывайтесь на кого-то Make там. me. Ага, на два дебила. Еще один. Пока попробую стать. Вольт. Почмаканный ты, Вольт. Дебил. Ой. Извините. Back on the grind. А он пида? Или чё? Пида? Ты пида-ас или что? Ты пида-ас? Сам же... Boring. Давайте этот тренд будет просто молча, а то он меня начинает бить. Can't believe I have to do this. This cannot be. Фрэнк, если ты не будешь не уклоняться, тебе будет. Я скажу, мы ему отрезать пипи, не будет больше пипи. Так хочется натыкнуться на этих людей. Потому что лайк. Да, номер лайков, как всегда, наберем. Спасибо. Я подписку вообще не прошу. Я хочу, чтобы вы сами это понимали, чтобы вы сами все это делали. Понимаете, Флэштейна было сам. Я вообще сказал. О. Ставка. Блин, ну уже 2 месяца. Не, ну допустим, и что-то... Сейчас, пацаны. Да я не пойму таких. Понял, Саша? Я вот этот пальчик священный тебе показываю, и вот и буду показывать. Он священный. Сегодня еще очки силы заработаю. Но я не уверена, что мне надо делать. Ну что за говно? О май гад. Crazy. Кто такие Эйзи, блядь? Плохие девушки. This is so lame. Да ладно, обычная карта.
говно события. Это последний ролик. No проблем. I could do this if I wanted to. Don't touch the sky. Что за крысы играют? Стой там, говно ты. Ну что? Я ничего не покажу. Сам виноват, что сдох ты. Это там кто-то птица. Рептилоид с планеты Жопа. Что я ему еще сказать не нужно? Я на 8 банок, я непобедимый. Я Кинг-Конг. Буга-буга. А ты лохопедина. Кому пошибал? С вами. Иди сюда, памперсты. Иди сюда, памперсты. Иди сюда, что ты боишься? Ты даже Да ты тупой! YOLO! Woo! Новый режим. Да ладно, эксоляция. Я даже ничего не знаю. Ты втираешь мне какую-то дичь. Ты мне втираешь. Ты вообще тупица. I'm lagging. Союзник ты. Ёп! CEO of Brawl Stars. Ту-ту-ту-ту. Где они, алло? Акцент чужой. I could do this if I wanted to. На этом мы закончим ролик. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, пожалуйста. Ладно, я уже серьезно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой же канал. Всем спасибо за просмотр. Всем покедова.